но самая серьезная ситуация. Был полтора недели назад, а район, несмотря на то, там, все ситуации, отсутствие войну, нормально работает, призывает, присылает повестки, сверяет данные. Зачем вот этот цирк и сейчас? Можно объяснить? Есть нормально законно установленный порядок. То есть если кто-то здесь присутствующий, присутствующих уклоняется, прячется, дезертирует, пожалуйста, назовите фамилию. Если ничего такого нет, пожалуйста, не устраивайте цирк и я был в своем банкомате неделю или две назад. Мне позвонили по сверху, и я явился в сфере вещего здания, и меня отпустили, сказали, что до 2013 года, пожалуйста, не могу, как бы будут вопросы, появляются. Сверили данные, записали военный текст, все порядка. Я на самом деле Сергей ночью, встречался три недели назад. Это справедливо, это святой долг каждого мужчины, это святой долг каждого патриота нашей страны. Я призываю сейчас, не дожидаясь побед, не дожидаясь крушения, прямо сейчас все мы выходим и в течение двух часов по месту жительства в этом месте. Давайте выполним Наши готовы. Не будем сейчас устраивать на сессии вот такие вещи. Едем